Нас не нужно жалеть. Ведь и мы никого бы не жалели. Мы пред нашим комбатом, как пред Господом Богом, чисты. На живых порыжели от крови и глины шинели. На могилах у мертвых расцвели голубые цветы. Расцвели и опали. Проходит четвертая осень, наши матери плачут, и ровесницы молча грустят. Мы не знали любви, не изведали счастья весен. Нам досталась на долю нелегкая участь солдат. У погодков моих ни стихов, ни любви, ни покоя, только сила и зависть. Когда мы вернемся с войны, все долюбим сполна и напишем, ровесник, такое, что отцами солдатами будут гордиться сыны. Ну а кто не вернется, кому долюбить не придется? Ну а кто в 41-м первую пулей сражен? Зарыдает ровесница, мать на пороге забьется. У погодков моих ни стихов, ни покоя, ни жен. Кто вернется, да любит? Нет, сердца на это не хватит. И не надо погибшим, чтоб живые любили за них. Нет мужчины в семье, нет детей, нет хозяина в хате. Разве горе такому помогут рыданья живых? Нас не нужно жалеть, ведь и мы никого б не жалели. Кто в атаку ходил, кто делился последним куском, тот поймет эту правду. Она к нам в окопы и щели приходила поспорить ворчливым, охрипшим паском. Пусть живые запомнят, и пусть поколения знают эту взятую с боем суровую правду солдат. И твои костыли, и смертельная рана сквозная, и могилы над Волгой, где тысячи юных лежат. Это наша судьба. Это с ней мы ругались и пели, подымались в атаку и рвали над Бугом мосты. Нас не нужно жалеть, ведь и мы никого б не жалели. Мы пред нашей Россией и в трудное время чисты. А когда мы вернемся, а мы возвратимся с победой, все как черти упрямы, как люди живучие и злы, пусть нам пиво наварят и мясо нажарят к обеду, чтоб на ножках дубовых повсюду ломились столы. Мы поклонимся в ноги родным и страдавшимся людям, матерей расцелуем и подруг, что дождались любя. Вот когда мы вернемся и победу штыками добудем, все долюбим, ровесник, и работу найдем.